Всех приветствую на своем канале. Сегодня свой обзор я хотел бы посвятить тому, как я восстанавливал автомобиль Jeep Patriot, купленный на аукционе в США, сколько это стоило и какие нежданчики еще повылазили, кроме тех, которые были видны на фотографиях с аукциона. Для тех, кто не смотрел первую часть моего обзора, в которой я рассказывал о том, как, почему и почем я покупал эту машину на аукционе, советую его посмотреть. Итак, Jeep Patriot пришел в порт Одесса через 2 месяца после выигрыша его на аукционе. Для того, чтобы хоть как-то себя успокоить перед отправкой на судно, груз застраховали и внутрь салона были брошены абсорберы для того, чтобы не было от влажности порчи салона. Страховка и абсорберы обошлись в $175, а машина пришла в целости и сохранности и без признака влажности внутри салона. Когда я решил поучаствовать в торгах на эту машину, то уже видел, что по ремонту нужно будет менять две двери, крыло, покупать поворотник, зеркало, делать капот, заднее крыло и бампер. Судя по фото, я надеялся на то, что удар был по касательной, и раз не сработали подушки безопасности, то стойки должны быть целыми. По совету мастера, которому я собирался отдавать машину на ремонт, я начал покупать запчасти заранее, пока машина была еще в пути. Чтобы хоть как-то сэкономить, я решил искать оригинальные кузовные запчасти в цвет машины, чтобы не тратиться потом еще и на покраску. Поиски запчастей производил на авторазборках через сервисы бесплатных объявлений OLX, хотя объявлений о разборке Jeep Patriot очень много, но найти двери и крыло в цвет было крайне сложно. Машины не успевали приходить на разборку, как их уже распиливали на донорство. Мне пришлось покупать в 3 разных местах и при этом резервировать еще не пришедшие автомобильные запчасти. Но так как мой автомобиль был еще в пути, 1-2 недели подождать запчасти я имел время. В итоге до прибытия джипа я купил двери, крыло, поворотник и зеркало и был готов к его ремонту. Однако, как и следовало ожидать, меня поджидали скрытые сюрпризы, которые стали видны как при более детальном рассмотрении машины своими глазами, так и при ее разборке. Итак, в список нежданчиков попали: погнутый правый рычаг ходовой с рулевыми тягами, погнут так называемый пистолет правой передней четверти, но радует, что хоть с наружной стороны, погнуты петли дверей, с бампера отломанная утерянная ниша, куда вставляется поворотник. В правой передней фаре от удара посрывало внутри пластиковые держатели отражателя. Отломался привод электростеклоподъемника и погнулась карта в правой передней двери. Прорезана резина правого колеса. Нет переднего правого подкрылка. Наверное, утерян при ДТП. Вроде бы список не сильно большой, но итоговая цена ремонта из-за него стала увеличиваться. И опять же стоит отметить, что найти данные запчасти все вместе у одного продавца крайне сложно. А доставка этих запчастей транспортными компаниями очень дорогая, особенно новой почтой. Так, например, за кусок бампера, который мне нужен был для восстановления своего, я заплатил $20, а за саму его доставку $15. А про доставку дверей и крыла вообще вспоминать не хочется, так как тарифы на перевозки таких запчастей очень высокие, и перевозчики навязывают свои услуги сотрудникам разборок. И те, чтобы себя застраховать от порчи деталей, отправляют запчасти наложенным платежом с максимальной защитой и упаковкой, конечно же, за счет покупателя. Если делать предоплату, то все риски вы, конечно, берете на себя и можете ничего не паковать. Стоит обратить внимание на то, что очень многие запчасти продаются максимально разобранными, например, двери или же наоборот целым куском, как четверти кузова. Например, я решил купить двери пустые, так как по фото с аукциона мне показалось мои двери изнутри целыми. В итоге я получил вообще голую дверь без петель, без молдингов, без пластиковых накладок. А после прибытия машины получилось так, что петли мои погнуты и их нужно было докупать. Так же, как и привод стеклоподъемника с направляющими, молдингами и картой двери, которые повредились. И наоборот, мне нужна была всего маленькая часть от передней четверти, которая легко отсверливается и снимается, но ее пытались сучить вместе со всей четвертью, которая очень дорогая и совсем мне не нужна была. Короче, смотреть нужно в оба и просить обязательно подробные фото, а лучше видео каждой детали и дотошно узнавать, что идет в комплекте, а что нет. Я удивился, когда вместе с передним крылом пришла антенна, которую можно было легко снять. Видно, забыли разборщики это сделать. В итоговом списке всех оригинальных БУ запчастей, которые пришлось купить для восстановления автомобиля, оказались: дверь задняя и передняя по $400, крыло переднее $200, зеркало $120, поворотник $60, фара передняя $100, стеклоподъемник $40, карта двери $30,
Дверные петли $30, рычаг и тяги новые неоригинальные $130, кусок бампера $20, доставка всех запчастей в разные периоды от разных разборок $135. Итого $1665 вышла цена запчастей с доставкой. Цена покраски и кузовных ремонт составила $1300. Все остальные затраты нет смысла включать в общий перечень, так как они связаны уже с заменой масла, фильтров, колодок, резины и других мелочей, которые не являются обязательными для прохождения сертификации и постановки машины на учет. С учетом стоимости машины после растаможки и восстановительных работ общая цена получилась 12 500. Еще плюс $500 стоили услуги по сертификации и постановке машины на учет. То есть, как вы все можете увидеть, никак не может такой автомобиль с небольшим пробегом и возрастом стоить под ключ с ремонтом до $10 000, по заверениям пестреющих реклам и обзоров в интернете. Конечно, несколько дешевле получится восстановление автомобиля, если использовать неоригинальные запчасти, но по опыту моего автомобильного мастера с этими запчастями очень часто случаются проблемы по установке, и их приходится дорабатывать по месту, и соответственно это сказывается на цене и качестве работ. Кстати, очень много запчастей по ходовой двигателю подходят от Mitsubishi Outlander, которых в продаже очень много. Всем спасибо за просмотр моего обзора. Надеюсь, видео оказалось вам полезным и позволит, возможно, избежать тех ошибок или лишних трат, на которые попал я. Пока-пока.